Небольшой анонс. Накладки на двери Volvo FH для самостоятельной установки. Скоро в продаже. Разные цвета отделки, разные цвета подсветки. Здесь подсветка дублированная. Красная — это часть белая. Кожзам Алькантара. Эти накладки сейчас в продаже со скидкой 20 тысяч пара. Все вопросы по телефону, указанному ниже. На комментарии не отвечаем, не отслеживаем.